читаю стихи русских поэтов, начиная с 18 века и по наши дни. Упор делаю на региональных поэтов, знакомых, незнакомых. Всегда хочется и почитать, и, наверное, и послушать хорошие стихи, о которых вы даже не знали. Слушайте. Кабинков Анатолий Иванович, Хабаровск, Ангарск, Иркутск, Москва. Весна. Весна. Я глупенький и маленький, я в луже по уши влюблен, а бабушка мне сушит валенки и заставляет есть бульон. Но мне бульон совсем не нравится, и я на улицу хочу. И я весну зубрю, как правило, и хлебушек крошу грачу. Я очень, очень невоспитанный, я очень длинный, я худой, я почему-то неупитанный. Я пахну лужей и весной, я плитку мокрую пинаю, я синим фантиком шуршу, я все на свете понимаю, я все на свете совершу, и пусть меня пихают сумками, и пусть по правилам опять, когда звенят копели в сумерках, меня укладывают спать, пусть я лежу в постели теплой, пусть книжку почитать прошу, пусть мне читают дядю Степу. Я сам уже стихи пишу. Возвращение. Мадам, уже падают листья. Весь вечер под этот мотив я с милою женою кружился, действительный срок отслужив. А вечер был теплым и длинным, и было открыто окно в деревья, где пух тополиный, и птицы, и полутемно, и весел я был не от водки, я просто от радости пел, и сын в моей старой пилотке на нашей кровати сидел. Я с милой женой кружился, и плечи ее целовал, и сын мой поэтому злился. И я ему честь отдавал, пока мы еще не сдружились, пока он командовал мной, и желтые листья кружились, когда я вернулся домой. Когда б я жил столетия назад, бродил бы я с шарманкою веселой. Меня обдарили теплым хлебом в селах, а в городе давали шоколад, и я бы пел. Вернее, моя рука мелодию из круга выводила, и музыка б по городу бродила и плакала на черных чердаках. Ее бы обнимали мужики, слегка царапал Мишка косолапый, и музыка б с меня снимала шляпу, и падали бы в шляпу медяки. И я всю жизнь любил бы жизнь свою, а по ночам, как добрая крестьянка, смотрела бы веселая шарманка, как я устал, как хлебушек жую.